Привет, друзья! Сегодня 15 сентября выехали на охоту на зайца со стрелкой и с отцом. Сегодня так, погода хорошая, но днем будет жарковато немного. Немного походим. Лося поднимает, Моисеев, Ищенов, они идут под мостом, подходят, все машины стоят. Туда бегут, вот производство. Вот считай, сколько вот это. Они лося нет уже, поэтому мы поставляем со стрелков. Когда все сюда заворачивать. Птицы. Птицы, да. Давай сядь. Гляньте, спилили лестницу до первого урагана и все повалили. Пошел туда, ты достанешь. Давай.
Стрелка опять удалилась на 500 метров. Стрелка потеряла 150 метров. Бежит. Давай, стрелка, искать. Тут стрелка. Давай, давай искать. Стрелка нашла второго зайца, жировку. Вот. Дает голос. Сейчас, может, поднимет. Первый заяц очень маленький. Скорее всего, залег.
А нет, он смотрю, идет реально-то уже на меня. Быстро бежал? Нет. Не быстро? Далеко это от них был. Сейчас. Просто странно, блядь, в натуре, что я пошумел. Может быть, не заметил, блядь. Она заметила, блядь, пошуметь-то я не должен. Он от тебя бежал. Я не шарахался никуда. Я знаю, что она вот так вот мимо меня прошла и вот так нахуй. Не заметил. В один ложит-то? А? В один или в оба ложит сразу? Я бы услышал его, по крайней мере. Она единственное, что там вот в делянке дальше метров 50 развернулась, она тебя-то назад-то пошла. Хуёво видно его, блядь. Плохо, да? Давай в оба сразу положим. Просто оба. А Ну, то на всякий. будет кровить. Да. Ну ладно, пускай отдышится. Так, надо. Значит, куда положить? Записывай. А? Записывай. Стрелка. Ты имеешь в виду ко мне вступил? Пока-то. Пока-то и все. Да, запиши на всякое.